черепа головы нашего прославленного хана Кенесары я столкнулся случайно в 1991 году, занимаясь своей научной темой. И с тех пор я как-то эпизодически возвращался к этой теме. И последний раз я был в Омске, потому что я изучая там по ходу своих других научных исследований, я часто, нередко возвращался к этой теме. И предпоследний раз я был в Петербурге именно по следам народной молвы, легенд и домыслов, скажу так, о том, что якобы голову Кенесары когда-то передали в Петровскую кунсткамеру. Я в 2009 году поработал и убедился в том, что голова Кенесары по своему происхождению не могла быть в кунсткамере. И я тогда написал одну статью, что вообще поиск головы Кенесары нужно начать с Омска, поскольку я еще занимаюсь в начале 90-х годов научной работы, я столкнулся с воспоминаниями Григория Потанина, русского ученого-этнографа, который в одной своей небольшой заметке вспоминал эпизод, когда они с Чуканом Валихановым еще учились в Омском кадетском корпусе, как-то Чукан зашел в казарму очень расстроенный, когда его друг, сокурсник спросил: Чукан, что случилось? Почему ты расстроен? Он сказал: Гриша, я стоял в карауле. А что в этом? Мы же и так каждый день несем караульную службу. Ты меня не понял, Григорий. Я охранял голову своего дяди. По происхождению Чукан Валиханов был с Кенесары Касымовым были ближайшие родственники. И вот уже потом, по ходу своих научных исследований, я однажды нашел небольшую брошюру, изданную в 1923 году в Ташкенте, как раз где речь идет, материал назывался «Материалы о казахском султане Кенесары Касымове», где как раз описывается со слов буквально свидетеля, участника событий, когда Кенесары Касым погиб. Это был киргиз Калигулла Алибеков, который непосредственно участвовал именно в окружении и аресте не только Кенесары, всех его, скажем, соратников, и когда Кенесары был обезглавлен. И после этого, когда они обратились к родовым вождям двух казахских родов, которые посоветовали передать череп Кенесары русскому князю Горчакову, генерал-губернатору Западной Сибири, князю Горчакову. И во главе двух родовых казахских вождей они отправились в Омск, где с рук в руки череп Кенесары был передан русскому князю Горчакову. Прежде чем принять этот дар, во-первых, череп Кенесары нужен был как доказательство того, что Кенесары Касым погиб, и что его восстание потерпело поражение. Вот для этого нужно было. И при вручении генерал Горчаков долго допрашивал тех людей, которые имел непосредственное отношение к его гибели. И он, когда окончательно убедился, он принял голову и наградил всех тех членов делегации, которые доставили череп Кенесары. И после этого я как раз случайно наткнулся на воспоминания Григория Потанина о том, что как Чукан Валиханов стоял, будучи курсантом кадетского корпуса, он стоял в карауле по охране головы Кенесары Касымова. Это примерно 1850-е годы, конец 50-х годов, когда еще Чукан Валиханов учился в кадетском корпусе. Это говорит о том, что череп Кенесары действительно был доставлен в Омск. Но была еще другая легенда, которую я услышал от одного казахского журналиста, казахско-советского журналиста, которому рассказал один пожилой старик из тогда Жамбулской области. Там есть небольшой город Мерке. И так, когда вот делегация в составе двух казахских родовых вождей и киргизов, они на ночь остановились под Мерке, и за ночь под Мерке вырос курган. За ночь. И будто бы там похоронили одного человека. И по рассказам этого старика, под этим курганом был похоронен череп Кенесары, настоящий череп.
и что князю Горчакову доставили другой череп, потому что родовые вожди двух казахских родов, они испытывали угрызение совести перед Кенесары, потому что по истории именно из-за предательства этих двух родовых вождей Кенесары Касым попал в плен, в конце концов погиб. Это была одна из версий, которая тоже требовала тщательного изучения, проверки. И потом, как я уже сказал, в 2009 году я побывал в Петербурге, работал в Кунсткамере, Эрмитаже, где я окончательно пришел к выводу, что поиски нужно начать именно с Омска, потому что я предполагал, что если, допустим, судить по царской бюрократии того периода, любое движение, любой факт регистрировался в журналах царского периода. Я пытался найти этот журнал или какой-то документ, где говорилось, куда был передан череп, или он уничтожен, или где-то до сих пор хранится в Омске. Этот журнал я не нашел, но я нашел небольшой листочек тетрадных листков, где было записано, что эта запись, сделанная карандашом, имеет отношение уже к 30-м годам, 30-40-м годам, и сделан это был казахским русским писателем Сергеем Масловым. То есть этот человек, прежде чем написать этот небольшой, скажем так, набросок, возможно, будущей статьи, он череп Кенеса Касымова видел в Омске. Соответственно, примерно до конца 30-х годов череп Кенесары Касымова за пределы Омска не выходил. Соответственно, его череп до того момента хранился в, скажем, бывшем музее Западносибирского отдела Императорского русского географического общества. И череп хранился как необычайное приложение к делу о бунтаре султане Кенесары Касымова. И каким образом потом череп Кенесары Касымова оказался в Кунсткамере, потом из Кунсткамеры, там, по словам советского академика Юрия Хорошилова, попал в Институт этносов и происхождения человека, и после закрытия которого череп вместе с боевыми знаменами армии Кенесары попал в Гохрану Советского Союза, откуда после развала Советского Союза плавно перешло в Гохрану России. Вот это остается еще загадкой, поэтому следующая, скажем, экспедиция должна состояться в Санкт-Петербург еще раз и в Москву. Я думаю, что мы следов черепа головы Кенесары все же, я полагаю, найдем в Москве.